Смотри, сейчас мы его наиграем несли службу на стратегически важных объектах. Это электростанции, водонасосные станции, газораспределительные станции, также транспортные мосты, которые обеспечивают жизнедеятельность города Мариуполя. Также осуществляли охрану публичного порядка по массовым мероприятиям, которые задействовало главное управление полиции Донецкой области. Прежде всего, нужно действительно нашим хлопцам за нормальное отношения, которые помогали и в побутовых, и в службовых справах. Это что сразу?